Еще раз, меня зовут Диси СМИ, все как обычно, и сегодня я буду проходить это вот обби забыл название. Короче, там что-то было написано про то, что мы проходим отель. Типа, будем сбегать из отеля. Escape the hotel. Что hotel? Мы не поняли так. Ну ладно, сейчас давайте тогда будем искать. Угу, ничего не понятно. Я понял то, что нужно эту кнопочку смотреть прохождение вроде бы где-то. Мне рассказывали, как надо делать. А как? Как дальше? Да, я не могу не застрять в стенке. Что ж. Ну ладно, я уже развалилась. А вам нравится вообще Омби? Или нет? Или ни одной не нравится? Я обожаю так вот все по типу паркура. Надеюсь, что я еще не застряну. Нет, не застряла. Тикет. Еще один тикет. Походу мы в правильном направлении пошли. Вентиляции. Серьезно, у всех вентиляций есть лава? Или только у нас тут в отеле лава есть? Еще есть эта походка, то что ты идешь и ты скользишь. Слава богу, тут был чекпоинт. Иначе бы сейчас видео на этом закончилось. Потому что я психанула и вышла, несмотря на то, что я прошла очень мало. Не так уж прям много. Походу сейчас с психанием и выходом все сбудется. Кстати, я так прикольно кричу. Я ж не одна так кричу, хорошо? Ладно. И что-то вот точно так же кричите. Просто вы об этом не знаете. Кстати, тут же можно вроде бы достать, да? Нет, нельзя. Я падаю. Вот там девочка вместе со мной решила лисила-то улететь. Я понимаю, поддержка. Как никогда в жизни еще никто не поддерживал. Ой, девочка. Прости, но я падать не буду. Хоть ты меня и поддержала, вместе со мной упала. Ну все же, я, пожалуй... Ладно, поддержусь, хотела я сказать. Ждем нашего возрождения. Почему так здесь все скользит? Как будто, блин, на льду. На каком-то... Ой. Девочка там тоже упала вроде бы. Или я тут упала на повороте. Вот поэтому нужно шины менять. Другие шины ставить. Ой, что еще? Что так что был за звук? Ладно, допустим. Я хоть тикет взяла. Не взяла. Есть вдруг я прыгнула так. Понятно, я тоже упаду. Мне кажется, что этот ролик можно просто взять и назвать 1001 падение меня. Ну что ж, девочки, еще одна попыточка. Я там в телевизоре, да. Люди орут на друга. Ой. Извините. Сейчас, скорее всего, все, кто сидят в наушниках, такие орать. Мне больно. Поэтому лучше взять мои видосики без наушников. Ох, господи. Я помню то, что говорили, то, что это самый бесячий уровень. То, что тут скользишь постоянно. Мне кажется, что это вот... Ладно, только хотела показать какой-то. Там, где я только что ходила, не там, где я только что прыгала, а там, где я конкретно ходила и пыталась перепрыгнуть. Там вот эти вот штуки, за которые обычно можно зацепиться. Вот эти вот. Ой, блин. Вот опти дали бы, блин. Мне кажется, что это был самый ужасный уровень, короче. Я не умею договаривать предложения. Еще я соскользнула опять. Классная мне жизнь, соскальзывать. Кстати, посчитайте кто-нибудь, пожалуйста, сколько раз я упала.
Я потом буду реально на монтаже сидеть и читать, если я буду монтажить это видео, если мне будет не впадло. Так что очень упала. Я не смогу тут убить, да? Я правильно понимаю? В какую мне сторону? Там есть вид. Значит, я иду туда. Ой. Что за звуки издаю в последнее время? Там тоже бултики, ну да ладно. Нам уже пофиг на все и на всех, девочки. Да что я за звуки издаю? Если вдруг нужны какие-то звуки куда-нибудь вставлять, то вырезайте. Только не забудьте указать меня. Падаем. Надеюсь, что это не успело сохраниться. Там, где вот это вот только что, куда я упала. Я теперь не буду проходить все заново. Фух, спасибо. Этот рекламу меня прям бесит. Фу, вас же тоже это бесит. Меня ж не одно это все бесит. Или просто меня так легко выбесить. Что это за звук, то, что я сделала? Скорее всего, вам это не было слышно. Это я сделала такой звук, вот так вот, только потише. И к назлу закончился чай. Падаю я, поймай. Та-та-ра-ра-тай. Все, что было, поймай. Та-та-ра-ра-тай. Интересно, что там будет в конце? Ради чего я сейчас так потею? Что опять я за звуки издаю? Я просто к моему рту. Что за звуки издаю постоянно? Просто 24/7 какие-то непонятные звуки издаю. Ой. Опять какой-то звук. Да, в рту полегче будет. Там хотя бы не скользишь. Ну что ж. Ну что ж. Я кажется, что мне теперь никакой чай смятая еда не поможет. Что за робоксы, блин? Что за моду взяли? Что за робоксы? А, они хотят, чтобы я стала питомцем. Да, спасибо, до свидания. Вот что тикеты тратить. Да. Сейчас не золотые. Так, сейчас на шоколадный робокс. Сколько? Я уже 8 минут пытаюсь это пройти. За эти 8 минут я могла бы, блин, уже досмотреть шоколадную фабрику. Кстати, кто смотрел? Короче, все. Пока. Я, скорее всего, выключусь и пойду в какое-нибудь другое обе, буду его проходить. Потому что это, блин, я не могу его пройти. Короче, все, я пошла играть другое обе. От других разработчиков каких-то, где будет уже полегче. Если я забуду про это и выключу сейчас запись, то простите, пожалуйста. Если что, всем пока. Короче, да, в следующем обе, потому что мне то надоело уже. Также у меня есть какой-то попыт. Интересно, на него можно покликать? Видимо, нельзя. Кстати, это, скорее всего, название я напишу в названии, да, логично, в названии видео где-нибудь. Если не забуду, или в описании. Скорее всего, в описании напишу. Но он предыдущий, это просто жопа какая. Ой, извиняюсь. Это просто пипец какой-то. Капец. Сейчас посмотрим, большой это лобби или нет. В принципе, должно быть не очень большим. Если верить описанию игры. Если верить вообще моему мозгу. Пупырки типа исчезают, я должна быстро пробежать. Все. Этот Simple Dimple. Кстати, у вас есть
Да, в полете. У вас есть Simple Dimple или Pop? Я не знаю, что там. Так что придумала прикол. И теперь жду, пока я дойду до этого прикола, чтобы сказать его вам. Поэтому ждите. Ждать вам придется очень долго. Это что такое? Я такого не знаю. Ладно, видимо, какой-то новый антистресс придумали. Кстати, тут обе Никиты вроде полегче. Рубики. Рубики. Тут какие-то обе, они вроде полегче, чем предыдущие. Вот. Только хотела вам озвучить прикол, сейчас придется его озвучивать уже вдвойне. И прикольная бочка. У меня есть еще попытка пройти попыты. Типа вы поняли, типа пытка, попыты, это одно и то же практически. Там два только что было милых ангелочка, облачко. Да, ангелочка. Я уже вообще, конечно, поехал. Сейчас, подождите, сяду поудобней. Все, села. Походу, здесь нужно устало прыгать. Походу, я была права. Опять попыты. Конечно, не одну, они уже начинают бесить. Ну, в смысле, в жизни. Слишком их сейчас много стало. Слишком большая популяция попытов. Simple, Dimple. Попыт спишь? Как я допрыгну? О, допрыгну. А я волновалась. Что не допрыгну. Дайте угадаю, она будет исчезать. Вау, как я угадала. Правда, она не исчезает, а просто становится какой-то непонятный. Ага, нельзя больше попозже видео выложить. Я в ту сторону хотела идти. Какие маленькие попутики. Я все такое даже купила, кстати. Если бы деньги, естественно, были. Если бы такие у нас вообще продавались. Потому что в моей глуши... Ой, застряла. Потому что в нашей глуши даже обычные попыты практически не продаются. Редко, когда их можно найти. И тут только тогда, когда к нам кто-то приезжает. Грустная история из моей жизни. Интересно, разработчики считают это за антистресс? Ну, типа, еда, да, она снимает стресс. Но не чеснок, блин. Или что это? Что там было? Ну, какой-то чеснок, непонятно. А, типа, мы пострессовали. Сейчас идем на Simple, Dimple. Кстати, для чего эти вот дырочки? Интересно. Кто-нибудь вообще знает, для чего они? Или я одна не знаю? Может, я не одна такая. Может, я одна такая. Прикольные штучки какие-то красивые. Это что? О, это чисто... Я вас вот это. А вы меня вот это. Не, вы мне вот это тоже должны. Ну или не должны, ну, не знаю. Как хотите уже. Любите, не любите. Типа звездочки, вы не звездочки, потому что звездочки, да, колючие. Сейчас проверяем лайфхак. Типа через какой не пройдет, тот и нужен мне. Нужен мне. Походу это синий. Я была права. Кстати, было прикольно, если бы тут еще какая-то награда была. Там что, гранаты были? Они что, тоже стресс снимают? Надо попробовать. Попрошу как-нибудь у папы с мамой, пускай мне закажут по несколько штучек. Взорву всех. В общем, тех, кто подписан, естественно. Идем сюда. Что у нас такое? Какая-то радужная, прикольная штучка. А, я знаю, что это. Я знаю. Арабская ночь, волшебный восток. Туда и сюда. Волшебные ветра у меня за окном. Слушайте, сколько у меня там уже видео? Фига себе, мне кажется, второе видео и самое длинное. Капец. Я не знаю, какое оно по счету выйдет.
Но сейчас я снимаю второе видео. Прикольно. Ладно. Ой. Улетела. Надеюсь, я где-нибудь там сохранилась, а то сейчас все, хана. Фух, я думаю, в самом начале... я думаю, в самом начале появилась. Мне бы такое лицо, мне бы такой скин какой-то девочки, или хотя бы какой-то парня. У них похоже, но немного не похоже. Сейчас смотрим, что это такое. Рейнбоу. Типа что? Типа, я знаю. Я умная же. Ну, по крайней мере, должна быть умной. Ты нажимаешь, короче, на экран. Вот. Сейчас вот я нажимаю на экран. А, все, я уже просто прыгаю, они появляются. Накаркала, не появляются больше. Ну, короче, типа так вот, то, что ты просто берешь. Вообще, оно так должно быть, то, что ты ходишь, а они за тобой появляются. И все. Сейчас я просто нажимаю, да. Я нажимаю на экран. И все. Скульптура. Можно продать за несколько миллионов долларов. Ладно, давайте возьмем мой любимый цвет. Я даже знаю, где я сейчас видео закончу. Короче, скорее всего, уже вернулись мои родители, поэтому сейчас, подождите. Быстренько берем ковер-самолет. Берем ковер-самолет и полетели на сердечки. Потому что я вас люблю. Надеюсь, что вы меня тоже. Все, сейчас вот возьмем что-нибудь. Все. Ну, короче, ой, да, короче, я вообще улетела, блин, сейчас бы. Хотя я и так улетела.